Слова Папы Римского прозвучат на знаменитом фестивале в Сан-Ремо. Песня итальянского барда Стефано Пике, написанная им на слова понтифика, примет участие в известном на весь мир фестивале итальянской песни. Я счастлив и горд тем, что смог положить на музыку столь глубокий текст, который несет послание мира и объединения, заявил Пике. По словам музыканта, идея пришла в голову еще в 2013 году. Тогда он обратился с письмом к Папе Римскому, в котором предложил создать произведение, которое он охарактеризовал как поп малин Битву. В итоге Стефана Пики получил официальное разрешение Святого Престола на использование текстов Франциска. Отмечается, что композиция «Ама Эдиментика» посвящена итальянскому мотогонщику Марко Симончелли. Он погиб на трассе в Малайзии. И эта песня будет представлена на фестивале уже в феврале следующего года.